У нас жур... сейчас журналистов нету, у нас сейчас. Ребята, у нас сейчас журналистов нету, мы... А, ну хорошо. Пусть постоит, я... Никто его... Звоню брату. Брат. звони, предупреди, что тебя уже не будет.

Давай-давай, спрашивай, где ты, да? Спрашивай, где ты? Я знаю, Шивацкий где Чувацкий шлях. Конечно, ничего. Ну вот, стою возле этого. Короче, вырваны оттуда <смотрит> вот, все позиции, стою. Вот, стою недалеко от арсенала. Метро арсенала, там. Тут такой пиздец вырвали нахуй естественно здесь, здесь. Да. я не знаю чего тут стояли они здесь с точками все да меня, да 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 хотели да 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 Именно да да первой в колонии. да в Началась и они начали вот так вот плавно, как волна, начали нападать. И меня, меня схватили, мои должны были меня оттащить назад в строй, а никто не оттащил. Я только вот так вот прикрывал голову, все. Именно чувствую, меня начинают раздирать и бить носоками. Вот. И в основном в область головы. Вот. И вот так вот именно, ну, знаешь, что сейчас любого показали его за Балкалова. Ну, у не него для каната какого-то схватили, глаза Балкалова, у него реально же. Вот я сейчас стоял, я был, я пух, я понял, я открываю Ну, добро, давай, сейчас буду что-то решать. Я не знаю, что, чем это для меня все кончится. Да я не знаю, Это что вообще пиздец. Тут именно пиздец, и салюты тоже, и как ты ремонт этого все. Есть кому позвонить, а свои спросить, куда тебе подойти, скажи, что тебя Все. Все, добро. И, все, добро, добро. Так, ты Паша, да? Да. Что случилось с вами? Ну ты брату походил нормально. нормально. Позвонив... Подождите, секундочку, ну можно. А Є по кому-то из своих позвонить, из руководства. Да, вот здесь Киев есть. Чтобы спросить, Ні. куда ты можешь подойти, ну чтобы тебя провести, потому что що... тут нету. Просто як ты зараз відійдеш звідси, ты ти, ти, ти можешь найди, куда тобі треба. Передзвони, передзвони, спитайся, куда тебе 5 детей проведем. Я не знаю, я сам не местный, да. я вообще из Херсонской области. Я, вот. я совсем с другого края, Николая. Украины. А что произошло вообще с вами? Без А где автобусы ваши стоят? Утром уже шли ваши автобусы. Толок. Нас привезли, сразу автобусы отъехали, и мы вот с 7 утра мы тут стояли. Алло. Что? Это да, вот, я стоял. Автобусы уехали. Нас просто подвезли, автобусы уехали. Автобусы нигде не стоят. Как началось? Он видит? Как началось противостояние? Зачем? Я не знаю, ваши, но не наши начали. Не ваши? Нет. И не за ваших спин? Не за наших спин. Именно самое начало я не видел, я стоял в другом конце. А ко мне как волна уже подошла. А не... Ты пошли. Паша, пошли на офицера, потому, потому что выводили капитана дядя, этого вашего отъезда. Это вот сюда, вот зеленый здание. 技术，技术，技术。

Поплачивай, поплачивай, поплачивай. Поплачивай, Вони за вами збиваються, Вони співають за вами, вас кидають <говори> на перший план. на перший план кидають, А самі за вами не пишуть. Це дорогу дайте. Ну, давай, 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 давай. Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, ставай! Київ, вставай! Київ! Київ! Полковники генерали! Які вішали! Невже ви думаєте, що Янукович вічний? Що ця банда вічна? Так вони вжилися в свої крісла і спорядилися з ними. Але відвідати більше. Прокладуй якщо. дорогу, казикові. За проміна відірватися. Пішна атака. Якщо ви думаєте, що ми будемо...